Всем привет, дорогие друзья, с вами сегодня я. И сегодня мы поиграем в игру про самолет. Warplanes VV2, короче, что-то там. Кем будем? Пилотом или командиром эскадрильи? Ну, давайте будем командиром. СССР или Германии? Ну, я, естественно, беру СССР, потому что я же русский. Дорогие друзья, если вы тоже русские, то ставьте лайк. В 1942 году война распространилась по всему земному шару. Но судьба человечества в руках нескольких мировых сил. ВВС создала особую эскадрилью, которая работает тайно, бьет точно в цель и эффективно выполняет самые важные операции. Новый лидер эскадрильи направляется на базу, чтобы взять командование на себя. Я думаю, что новый командир, это говорится про про нас. Так, пройдите пальцем по экрану, чтобы... не хочу. Пилот, как слышно? Прием. Слышно нормально. Прием. У нас проблема. Так, на задание вражеские самолеты. Истребителей замечены к югу от вашей позиции. Сейчас вы единственный действующий истребитель. Уничтожьте врага, пока он не нанес значимое повреждение. Вас понял, штаб. Приступаю. Так, дорогие друзья, наверное, это... Ну, здесь вот есть озвучка, но почему-то в начале игры. Короче, нам надо сбить эти самолеты, и они обозначают желтые метки. Смотрите, я могу сейчас напасть? Да, сейчас. Так, где? Дорогие друзья, я один раз... Блин, я что-то настроил. Я, короче, один раз уже играл в эту игру. Короче, ладно. Я за ним. Надо подстрелить его. На! Истребитель уничтожен. Навожусь на цель. Тихо. Германский готов. 2 германских. И сейчас начнется вторая волна. Приближаются истребители. Следите за тылом. Дорогие друзья, это было, ну, вот это означает. На! Он мой. Дорогие друзья, если прислушаться, смотрите. Вот если вы слышали, то там был вот такой стук. Короче, если не слышите, там был стук был. Так, это вот это, видимо, японский, а вот это я не помню какой. Вы отлично... Блин, я бы хотел провести вас по базе, но сейчас нет времени. Пока мы говорим, ваши пилоты уже сели в бомбардировщик. Присоединяйтесь к ним как можно скорее. Через пару минут я веду вас в курс дела. Короче, дорогие друзья, это наша миссия. Наверное. Да. Надеюсь, вы чувствуете управление бомбардировщиком так же хорошо, как и управление истребителем. Нет. Теперь спокойно направьте самолет над целью и прикажите экипажу сбросить бомбы. И, конечно же, наслаждайтесь видом. Сбрасываю бомбы. Цель выведена из строя. Так, 2 уже готовы. Надо выйти из этого строя, отъехать. Так. Вот по машинам это будет тяжело попасть. Самоходные зенитки уничтожены. Бомба сброшена. Цель ликвидирована. Ой, 1 зенит остался. Сбрасываю бомбы. А, нет, 2. Пускаемся. Тихо-тихо. Все. Цель уничтожена. Мы достигли цели. А чё? Все цели уничтожены.
Так, короче, друзья, мы сейчас прошли наш, можно сказать, первый квест. Ну, типа того. Еще после вчерашнего подъема, не оклемавшийся, с часовыми управиться не мог. Хоть Отличная работа, командир эскадрильи. Наконец-то я получил вам базу. Так, давайте посетим ангар. Одиночные задания могут быть захватывающими, но они опасны и редкие. Часто вы будете нуждаться в нескольких самолетах для координации атаки и достижения целей заданий. Для следующей задачи нужны бомбардировщики и истребители. Для сопровождения я покажу вам, как с ними справиться. Сейчас есть 2 самолета на базе. Истребители не был на последнем задании, так что вы должны приказать экипажу подготовить самолет к полету. Давайте сделаем это. Сейчас проведите в готовности истребители для следующего задания. Начинаем. Так, вы можете управлять... Так, смотрите, я могу управлять им и им. Вот, смотрите, если видите, вот, а я отсюда-то нет. Уничтожьте противовоздушную оборону. Уничтожьте вражеские истребители. Это задание крайне важное для нас. Мы этим займемся. Жду приказы. Готов к приказам, командир. Так точно. Приступаем к исполнению. Ай! Да нам огонь! Да нам огонь, дорогие друзья! Ай, да роняют они! Подтверждаю ликвидацию вражеского истребителя. Блин, я не знаю, как вот склоняться. Вражеский истребитель Что с этим-то? Что он делает вообще? Он просто так летает, да? Приближаются истребители. Следите за тылом. Ожидаю приказы. Где? Ага. Ну, как еще? Вот Ожидаю так. приказы. Приступаем к изменению. Сейчас надо будет очень аккуратно. Потому что нет. Там бомбардировщик, он медленный. Ну, что-то так. Сейчас аккуратненько, друзья, сейчас прицелимся и... Сбрасываю бомбы. Цель выведена. Бах! Бомба сброшена. Здорово. Зенитная установка в огне. Мы уничтожили важную цель. Сбрасываю бомбы. Ожидаю приказы. Так, классно. Готов к Пусть приказам, отправится. командир. Потерпим немножко. Истребитель уничтожен. Жду приказов. Подтверждаю Надо следить за ликвидацию тылом. вражеского истребителя. Блин, его ранили. Друзья, если посмотреть на вот этот нос, видно... Да, ё. Он задымился. Так.